Зновньою любов'ю. Встрічай, раді земля! А впрочем, слышишь, и не надо. Я никуда не уезжал, я серцем был з тобою рядом. Після закінчення Ніжинської гімназії в кінці 1828 року я приїхав в Петербург. Конкретних планів в мене не було, мабуло, міста, де жив Пушкін, де дарувало культурне життя. Неприязно зустріла мене столиця. Влаштуватися актором не вдалося. Чиновницька служба переписування паперів в канцелярії швидко остагила. Часто ввечері, сидячи в холодній кімнатці, я згадував сонячну Україну, я думка малину до дорогих серцю місць. Ці спогади зігрівали мою душу, соляли віру в краще майбутнє. Я брався за перо і на аркуш паперу лягали рядки українських повістей. Как упоителен, как роскошен летний день Малороссии, такой роскошью блистал один из жарких дней 1800 800 да лет 30 будет назад тому, когда дорога верст за 10 до местечка Сурочниц кипела народом, поспешавшим со всех окрестных и дальних хуторов на яму. Славная девчина, я подал бы все свое хозяйство, чтобы только поцеловать ее. Так ты думаешь, земля плохо пойдет наша пшеница? Да думать тут нечего. Я готов скинуть на себя петлю и болтаться на этом дереве, как колбаса, если мы продадим хотя бы одну мерку. Кого ты морочишь, привозку, ведь кроме нашего нет вовсе, то-то есть. Что если где замешалась чертовщина, то мало проку. Какая чертовщина? Знаешь ли ты что поговаривают в народе? Ну. Вчера волосной писарь проходил поздно вечером, Только гляд, в слуховое окно выставилось свиное рыло, Да так хрюкнуло, что у него мороз подрал по коже. Того и жди, что опять явится красная свитка. Э, -э, э земля, да ты мастер, как я вижу, обниматься. А я, да я только на четвертый день после свадьбы обнял покойную свою поразку. И то, спасибо куму, надоумил. Ты, видно, добрый человек, не узнаешь меня. А я тебя тотчас узнал. Ну, может, и узнал. Хочешь и имя, и прозвище, и всякую всячину расскажу. Тебя зовут Салопичеревик. Так, Салапий А выглядись ка хорошенько, не узнаешь ли меня? Не в гнев бы сказано, добрый молодец. Да на веку навидел столько рожь всяких, что черт их запомнит всех. Жаль же, что ты не пропомнишь Галопупенкова сына. Так ты Ахримов сын. А кто ж, разве один только лысый дитька, если не он? Не минуло еще и 17 лет, как во всем почти свете, по ту сторону диканьки и по эту сторону диканьки Только речей было, что про нее. По рубке гуртом провозгласили, Что лучшей девки и не было, и не будет никогда на селе. Адарка, у тебя новые черевики? Какие хорошие! Из золота! Я тебе достал такие черевички, Которые редкая парочка носит. Если кузнец Вакула принесет Те самые черевички, которые носит царица,

Я а ж тебе вилную, аж до котыночки сам на руках обнесу. Я а ж тебе вилную, аж до котыночки сам на руках обнесу. А поворотись-ка, сын! Эх, ты смешной какой! Что это на вас за поповские подрясники? И так заходят в академию. Стойте, стойте, дайте мне разглядеть вас хорошенько. Какие свитки. Таких свиток еще и свет белый не видел. А ну победи который-нибудь из вас, я посмотрю, не упадет ли он на землю, запутавшийся в полы. Не смейся, не смейся, батьку. Хм, ты какой пышный. А чего бы там мне не смеяться? Да так, хоть ты мне и батька, а как будешь смеяться, то ей богу поколочу. Как? Батька? Да хоть и батька, за обиду не посмотрю и не уважу никого. Ну и как же ты хочешь со мной драться? Разве на кулаки? Да уж на чем бы то ни было. Ну давай на кулаки. Посмотрю я, что ты за человек в кулаке. Смотрите, люди добрые. Одурел старый. Совсем спятил с ума. Дети приехали домой, больше года их не было, а он задумал не что, на кулаки биться. Эй, да он славно бьется, ей Богу хорошо, да хоть и не пробуй. Молодец, сынку. Ну, здорово. Почему? Молодец, сынку. Вот так колоти всякого, как и меня колотил. Никому не спускай. А ты чего, бей, стоишь, не бьешь меня. думал, чтобы дитя родной отца било. Да будто и до того теперь. Дитя молодое. Проехало столько пути. Утомилось. Ему бы теперь о почите поесть чего А он заставляет его биться. Э, да ты, мазунчик, как я вижу, не слушай сынку матери. Она баба, она ничего не знает. Какая вам нежба? Ваша нежба чистое поле это да добрый конь. Вот ваша нежба. А вот сабля, вот ваша мать. Это все ерунда, эти ваши книжки, академии, буквари. Я плевать на это все. А вот лучше на той же неделе отвезу вас на Запорожье. Вот где наука, там наука. Вас там научат разуму. И всего только одну неделю будем дома. И погулять им бедным не удастся. Не удастся и дому родного узнать. И мне нет, не удастся. Степень, чем далее, тем становилось прекраснее. Тогда весь юг все то пространство, которое составляет нынешнюю Россию, до самого Черного моря, было зеленая, девственная пустыня. Никогда плуг не проходил по неизмеримым волнам диких растений. Одни только кони, скрывавшиеся в них, как в лесу, вытоптывали их. Ничего в природе не могло быть лучше. Вся поверхность земли представлялась зелено-золотым океаном, по которому брызнули миллионы разных цветов. Константин Симонов Тарас Гульба, К концу же близок геройский рассказ. Багровое солнце висит над степями. Дыму задыхается старый Тарас, Прикрученный к дубу тройными цепями. Хрипит волосатая грудь на костре. До грустных плечей добралось ему пламя. Он смотрит туда, где на синем небе Гуляет по ветру казацкое знамя. Сквозь пламя и дым куриным он Рубится весь свет спустя.